Всем привет, друзья! Недавно я увидел в Instagram вот это видео. Какой-то человек показывал необычных существ, которых он увидел в воде. Они выглядели как древние существа с панцирем, двойным хвостом и множеством ног. Их было очень много, и они совершенно не боялись человека. Я выяснил, что это триопс или щитень. По сути, это пресноводное ракообразное существо. В некоторых странах его называют креветка-головастик или креветка-динозавр. А все потому, что это самое древнее существо на планете, которое появилось 200 миллионов лет назад и с тех пор совершенно не изменилось. Это настоящие живые ископаемые. И оказывается, можно вырастить триопсов в домашних условиях из яиц. И я купил в интернете их яйца. Мне прислали вот такой с виду обычный песок, в котором есть яйца триопсов. Нужно взять аквариум, налить в него воду и высыпать туда этот песок. И тогда буквально через 2 дня из яиц должны появиться личинки. Давайте высыпем немного этого песка на лист бумаги и попробуем найти яйца триопсов. Яйца очень маленькие, и их сложно рассмотреть невооруженным глазом. Я попробовал посмотреть на песок через камеру смартфона в режиме приближения, но также не увидел ничего похожего на яйца. Вообще они очень маленькие. Вот так выглядит яйцо триопса рядом с монетой в 1 цент. Оно меньше песчинки. И тогда я вспомнил, что у меня есть вот такой портативный микроскоп, который крепится на камеру смартфона и дает очень сильное увеличение. Теперь песчинки выглядят как булыжники, и возможно сейчас я смогу увидеть яйца триопса. Кстати, у меня на канале есть отдельное видео про этот микроскоп, где я смотрю на разные предметы. В общем, через некоторое время я обнаружил что-то похожее на яйцо. Оно было коричневое, и я думаю, что это и есть яйцо триопса. Ну что же, давайте нальем воду в аквариум и высыпем туда песок с яйцами. Вообще триопсы живут во временных водоемах, небольших лужах или пересыхающих озерах. Яйца триопсов могут лежать в грунте или песке несколько лет и не бояться ни морозов, ни жары. А когда они оказываются в благоприятных условиях, то из яиц буквально за сутки рождаются личинки. А еще желательно установить лампу над аквариумом. Яйца реагируют на то, что они оказались в воде, и возможно реагируют на свет, как будто на солнце, и воспринимают это как благоприятные условия для своего развития. Будем надеяться, что все получится и из яиц вылупятся триопсы. И я сниму продолжение, будет очень интересно посмотреть, как они растут и развиваются. А растут они очень-очень быстро. Прямо на глазах. 24 hours later. На следующий день я заглянул в аквариум, и мне показалось, что я увидел какую-то движущуюся точку. Я подумал, что ошибся. Не могут же они так быстро родиться. А потом я присмотрелся и действительно увидел маленькую белую точку, которая активно двигалась. Она медленно спускалась на дно, а потом неожиданно начинала плыть вверх. Потом снова спускалась вниз и снова гребла вверх. Камере было очень сложно сфокусироваться на этой точке, настолько она была маленькая. Вау, круто! Значит, тут действительно есть яйца триопсов, и они вылупились. Друзья, это же просто чудо, что вот так появляются живые организмы. Я просто добавил воды, и через сутки у меня в аквариуме уже живут микроскопические существа. Причем такие необычные существа, которые жили еще во времена динозавров и даже раньше, чем динозавры. А потом я увидел еще одну точку. Вот смотрите, по центру одна точка, а вот ближе к поверхности еще одна вторая точка. Круто, друзья! Ну что же, давайте продолжим наблюдение. Hours later. И вот наступил 3-й день. Я заглянул в аквариум и сразу увидел, что белых точек стало больше. Смотрите, вот одна, вот рядом вторая, вот плавает 3-я. И если присмотреться, то можно увидеть еще несколько маленьких триопсов. Их просто очень много. И, кстати, они стали немного крупнее. Если присмотреться, то можно увидеть маленький хвостик и даже лапки. Ну что ж, посмотрим, что будет дальше.
И вот я пришел на следующий день и сразу же увидел триопсов. Они подросли, но их было плохо видно на фоне песка. Нужно смотреть снизу на голубом фоне. Вот так. Очень хорошо видно, что они стали крупнее. Можно даже увидеть лапки, которыми они гребут, двойной хвостик и даже глаза. Вот это круто! Они растут прямо на глазах. И, кстати, сейчас самое время их кормить. Первые несколько дней после рождения у них есть запас питательных веществ, а дальше им нужен корм. Вместе с яйцами мне прислали вот такой пакетик с кормом. Я думаю, что это измельченный корм для креветок или для рыб. Я взял шприц и набрал немного воды из аквариума. Выливаем эту воду в емкость, и теперь нужно высыпать сюда немного корма. Буквально на кончике палочки. Перемешиваем это все и снова набираем в шприц. Вот столько корма будет достаточно, чтобы триопсы все съели и вода в аквариуме не испортилась. Теперь у триопсов будет еда, и они не останутся голодными. А потом я заметил, что некоторые из них плавают у поверхности воды. Возможно, они там ищут корм. И я решил высыпать еще немного корма сверху на воду. Правда, потом я заметил, что весь корм опускается на дно. Но думаю, что триопсы найдут этот корм, и все будет хорошо. У меня никогда еще не было таких микроскопических питомцев, и мне очень интересно за ними наблюдать. Очень хочется, чтобы они поскорее выросли и стали большими. На следующий день я заглянул в аквариум, но не увидел ни одного малыша. Где же они? Но потом я все-таки увидел одного. Он сидел на стекле в углу аквариума. А потом я увидел еще одного. Я внимательно посмотрел на песок и увидел там множество малышей. Я очень обрадовался, потому что меня уже начали посещать мысли, что они по какой-то причине погибли. Кстати, я заметил, что вода стала немного мутная, и это значит, что там очень много органических отходов. Я купил вот такое средство, которое должно очистить воду и убить бактерий. Нужно обязательно добавить это средство в аквариум, иначе бактерии очень сильно размножатся и могут действительно убить маленьких триопсов. А вот что я увидел на 8-й день. Посмотрите, как они выросли и как их много. Правда, вода по-прежнему немного мутная, но все же их хорошо видно. Смотрите, все дно усеяно маленькими триопсами, которые ползают в поисках еды. Еще неделю назад они были как маленькие белые точки. Как же быстро они растут! Кстати, я решил заменить эту большую лампу на вот такую маленькую с магнитным креплением. Она выглядит очень минималистично и в то же время хорошо освещает аквариум. Ну и, конечно, нужно не забывать кормить триопсов, но по-прежнему бросать корм понемногу, чтобы не испортилась вода. В общем, друзья, на этом я буду заканчивать сегодняшнее видео, но обещаю, что сниму продолжение. Надеюсь, что мои триопсы благополучно вырастут и станут такими же большими, как на том видео, которое я показывал в начале. Проверьте, нажат ли у вас колокольчик, чтобы не пропустить продолжение. Ну а я с вами прощаюсь. Всем пока!